прости долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. Обида пулею шальной поранила меня, и в горле ком, и в сердце боль, и в духе пустота. В груди как будто бы свинец, в глазах дрожит слеза. Я не могу забыть, Отец, обидные слова. Я не могу простить, Господь, я не могу простить. Как мне прикажешь теперь быть? Как я могу любить? Господь, я потеряла мир, смотри, я словно прах. Неужто ты меня забыл? Кричала я в слезах. И вдруг ты где-то там внутри шепнул мне тихо: стой, вспомни, как я унижен был и распят был тобой. Не ты одна меня гнала, меня гнал целый мир, но все же я простил тебя, и целый мир простил. Ты знаешь, как я мучим был, сильнее, чем ты презрен, но я обиды не таил, не сдался в этот плен. Неужто боль твоей души сильнее, чем моя? Вспомни, что я пережил, как я простил тебя. Я знаю, Боже, ты сумел, а я вот не могу. Я ненавижу этот плен, хотя в нем и живу. Я поняла, это тюрьма. Я как побитый зверь в цепях своих заточена. Как можно жить теперь? И вновь ты где-то там внутри шепнул мне тихо: стой, оставь обиду позади и обрети покой. Зачем тебе бродить в цепях? Прошу тебя, постой. Ты совершаешь важный шаг, и выбор за тобой. Ты можешь в гордости упасть и не прощать обид, а можешь поступить, как я, смириться и простить. Свергай скорее свое «я» и эту боль стерпи. О, научи же от меня, прости его, прости. Не за обидчика прошу, прости ради меня. Смотри, я перед тобой стою, и я прошу тебя. А если даже для меня не можешь ты простить, прошу, прости ради себя, чтобы со мною быть. Пойми, что я тебя люблю, хочу прощать тебя. Но как же я тебя прощу, коль не простишь сама? От этих слов я замерла, сломилась наконец, и взгляд свой снова подняла к тебе, святой Отец. Мне было больно раздавить обиженное я, но ты помог мне победить. Благодарю тебя, прощаю все, прощаю всех, и тяжесть с плеч долой. В который раз уже, Отец, удивлена тобой, в который раз твоей любви не вижу я конца, в который раз в твоей крови исцелены сердца. Слава Богу! Слава Богу!